14 сентября 2024 года. Запорожье, Украина. Всем привет. Вчера 14 сентября славянское новолетие. Да, есть такой праздник. Новое лето. Отмечают праздники. Костры. Да, всякие обряды проводят. Мы сегодня попали в воскресенье, ветрено. Утром прочитал какое-то единица измерения. Уровень по ветру желтый. Ну, я так понимаю, красный это когда вообще сдувает. А, наверное, зеленый или голубой, когда хорошо. Ну, короче, раньше я как-то изучал метры в секунду. Да, скорость ветра. Это понятно. Метр в секунду это ни о чем. 100 метров в секунду это снесет. Вот, ну такое дело. Подняли сегодня много воды. Мы находимся на Краснюке. Краснюк у нас вот там где-то вытекает с берега. Ну, известная труба для ориентира стоит. Сейчас на меляки, на вот эти все запруды заходят маленький карпик. Вот. Ну, естественно, потом воду сбросит и маленький карпик прикажет долго жить. Это есть такая забава по Каховскому водохранилищу. Погубить все. Ребята, что я вам скажу? Ветрено, плохо видно. По всполохам мы взяли эхолот. Попробуем эхолотом пощупать. Видите, какие интересные дубравы поднялись. Вот есть голые абсолютно плесы, которые на уровне, как и там возле берега. Вот. Но есть где массово верба проросла, зацепилась за грунт. А есть где вот только, вот, например, на этом только портулак пророс. Вот. Хотя и там песок. Вот. Ну, такое маленькое наблюдение, ни о чем. Я сегодня с Алексеем. Вот, мы что сюда выбрались. Я вчера почитал там всякие сообщения, там и ребята присылают. То есть Гаточки второго моста, там автопляж. Ну, просто сесть было негде. Было очень много людей. Вот, поэтому говорю, пошли сюда, здесь навряд ли кто доходит. Вот, по крайней мере, места будут, сядем спокойно там, где понравится. Ну, где природа красивая. То есть вот такие выбросы с заводов. Вот. Ну а что, Запорожье индустриальный город. Когда заводы коптили, Кичкас называли Павлосос. Жители Кичкаса обижаются на эти слова. Вот. Было плохо. Но сегодня заводы поваляли. Тоже как бы плохо. Рабочих мест нет. Ну, экономика страны тоже да. Здесь кто-то рыбачил. Почему видно? Потому как, смотрите, то есть как бы, ну, во-первых, кончики от удочек поломанные, это хорошо, возможно, карп потянул. Вот, потом берег весь истоптан в птичьих лапках, а это значит, рыбак тут дружинку забивал, а потом, когда ушел, птичка здесь лапками, ну, подъедала остатки кошла. Нас сегодня трое. Я, Леша. А что ты меня так смотришь? И наш друг Азнаури. Нет, сегодня что за Адиари? Да там 6 букв, Аджари 7. Аджари тоже 6. Я уже со счета сбился. До 7 не считаю. Это только утро. Короче, ветер дует в левое ухо. Вроде как бы южный ветер. Ну, в принципе, все хорошо. Забрасываемся. Мы сегодня взяли торнадо, тигровый орех, кукуруза. Мы сегодня взяли, уже у нас сперли опарыша и червя. Мы сегодня взяли ящичек опарыша на прикорм, на забивку, туда в пружину, в кашу. И все. Короче, и делаем первый заброс. И будет не успел я даже заброситься. Вот, а сразу у Леши прозвучал первый поклевка. Сейчас посмотрим, что тут такое есть. Мы тут ловили еще раньше по осени, еще с Артуром тут сидели. И было как бы место интересное. И плотвичка хорошо, и карасик. А ты присел, чтобы тебя рыба не видела? Ой, что-то водит, да? Ребят, ну маленький карпик. Ну, понятное дело, его много.
был такой мощный удар, Леша даже стакан выронил. Ну, я тебе скажу, так это... А заметили, кстати, вот смотрите, карпики есть маленькие, да, а это же не одногодка. Не видно, твоя ладошка. Вот. А это крупненький. Так, ребята, поклевки идут непрерывно на одну-вторую удочку. Но я вам скажу, как бы пока ни плотву, ничего такого крупного не поймали. Вот. В основном идут эти маленькие карпики. Что касаемо красоты. То есть такая кормушечка. Здесь у нас и опарик внутри. Гляньте, какая красота. Я знаю, вы любите... Завтракать. Да. Ты тоже смотришь? А вот это, видите, тут какая-то фидерный отвод немножко ломается. Вот, красный опарыш на крючках. F22. А в кормушечку забит опарыш залегший. Вот, но он вместе с кашкой, с кукурузкой, тигровым орехом. Я думаю, вкусняшка офигенная. Мы сейчас примерно килограмм каши через кормушки позакидываем. Потому как это непрерывно идет процесс заброса. Вот, потом сделаем перерывчик небольшой. На прикорм. Потому как там еды будет много. Пускай рыбка немножко проголодается. Низко пошел, кормуха. Видать, дождю. Вот. Клипсанул, нормально. Я тебя, по-моему, перекинул, но ты же не видел. И я тебе не говорил. Я много себе нового узнаю. Вот такие, ребята, дела. Слева от нас пришел товарищ. Ух ты, камера падает ветром. На спомб. Взял где-то кормушек 10 спомбиков, бомбочек прикормил. И, видать, на карпа пришел. Но это очень правильно, правильно. То есть место чух-чух-чух-чух накормил. Даже на плотву. У нас как-то только карпятники на ставках это дело практикуют. Так по большим водоемам редко когда увидишь. Обычно доночники вот такие, как у Леша, с крокодилами приходят, с белыми. У меня то ладно, у меня карбоны стоят сплошные. Вот сидит, не улыбается. Он же знает, что я шучу, не улыбается. Затаил какую-то злобу на меня. Да? Молчит, наверное, да. Пить будешь? Нет. Заулыбался. Значит, давай, камон, бэби. Все. Блин, штатив падает от ветра. Все, ловим дальше. Мечтаем поймать большого карпа. Все, мечтаю по Хортицу, вот там пройтись вдоль берега. Вот эти бутовые насыпи. В идеале, конечно, когда вода немножко упадет, походить, посмотреть. Это очень серьезное гидросооружение в свое время. Еще до революции 17 года. Вот было по Днепру. То есть колоссальный объем работы, вырубки гранита. Вот, то есть как бы люди на Днепре жили с любовью к воде. То есть и деревья росли на Хортице, и рыба была, и сетры заходили. Вот, и природа, да, особо как бы на человека не обижалась. И вот остались такие бутовые гребни. А сегодня, видите, мы как-то историю не изучаем почему-то. Но вообще-то в каждом городе надо предмет истории. Не история древнего Рима, там новейшая история, а история родного края. То есть конкретно долбать процентов 70. Вот, то есть типа кто, как, что построил, кто родоначальник поселения. Как у нас вот Нишкреба, первый казак, оп, потом Вознесеновка появилась. Потом у нас на острове Хортица, вот там вот казак Растеба жил, поэтому в его честь назвали остров Растебина. Понимаете? Потом у нас на 3 мачтах на острове Хортица, сейчас отсюда не видно, жил... О, Господи! А как там на 3 мачтах этого казака звали? Он, говорит, он злой был, всех гонял. Такой был, такой, нелюдим такой. Наумова балка. О, не, подожди. Нет. Ну ладно, короче, ладно. Вот. То есть и везде, а это же исторические памятки. Вот, поэтому надо знать историю. Кто не знает историю, того нет будущего. Поэтому нам переписывают названия городов, улиц. То есть чудят, вертят, крутят, блин. Числа меняют. Новый календарь, старый календарь, григорианский, юлианский. Леша тянет моего карпа. Короче, все напутано. Стабильности в мире нет, понимаешь? Террористы захватили самолет.
Помнишь, Москва слезам не верит? Крылатая фраза. Как там вообще в мире, что там происходит? Красавчик, молодец, молодец. Ни одного бычка пока не взяли. Македонский, с 2 рук. Да я видел. Я включить не успел. Сухарики некогда перезалить. В смысле, поесть. Не томи душу, выматывай. А ты ж пришел сегодня на карпа, на ляща? Пришел сегодня отдохнуть. А, отдохнуть я тоже, кстати. Вы знаете, рыбалка, свежий воздух, такая вещь. Да, конечно. А вы знаете, да. А вот дай на руку, дай мне сюда его. Только не ешь. Не, я не буду. Не, я хочу просто показать. То есть карпики чистые абсолютно, без всяких дел. Причем это карпик довольно большой. Есть карпики в 1/3 от такого размера. Вот, очень хорошо растут и не болеют. Ни краснючки, ни мучки нет. То есть как бы рыбка очень красивая. Я думаю, что через год-два это будут 1,5 килограмма карпа. У меня 3, а у Леши 1. Ну, одна. Глянь. Это он с собой принес. Здесь такая не ловится. Мы просто место сдавать не хотим. Слышь, он смеется. А Леша только что взял на 3 пальца, вот это колени его, там выше, дальше стоит Леша. Вот, и его просто не видно. Это только его по колену. Вот это он поймал такого бычка. Это первый бычок на сегодня. Это 2 плотвы. 2 пальца. А вот видите, судорога не загибается. И все остальное такие карпики. Ну, карпиков мы в конце дня пересели в озеро Мирмид. Из-за того, что здесь вода у нас не приотравленной, воды нет. Там с Десны, с Сейма. Всякая фигня нет. Мы пытаемся зарыбить наши внутренние водоймы рыбкой. Бычка надо отпускать. Это Леша поймал, пускай его отпускает. Не хочу даже в руки брать. Сюжет называется «Хапуга нашего городка». Место Запоріжжя. На самодурчик 5 карпиков. А ты их на котлеты или отпускаешь? Запомните его лицо. Не, на самом деле, ребята, вы в конце видео увидите, мы это берем на переселение. Так, ветер дикий, опрокидывают камеры, стульчики, подсаки и все такое. Мы полчасика будем шабашить. Вот, в конце вы увидите радостную весть. То есть ветер оттуда дует. Ну, это баночка с опарышем осталась, сейчас будем кормить рыбу. Оттуда задувает. Вот здесь у нас такой полукруг. И вот там он дальше за косой выдувает обратно. Видите, кушка давит. Я сейчас немножко прикормлю здесь карпиков. Вот. И сейчас рыбка подойдет, потому что кушать хочется. И мы ее снимем. Известная торчащая труба из воды. Торчащая труба краснюка. Ветер дубасит капитальный, рыбаков всех разогнало. На часах 12:24. Ветер страшный. Пыль, песок, это все метет. Вы гляньте, как все это тянет. Лешу не узнать. Весь в капюшоне. От жари опрокинулась. Тренога опрокинулась. Мы собираемся. Вы гляньте, какие пылевые бури. Я не знаю, судите вы нас или нет. Но ввиду того, что Днепр как бы немножко умирает. Поэтому я сторонник поддержания внутренних водоемов, карьеры, озера, ставки и так далее. Надо не кидать туда мусор, надо почистить. Заполнить водой запорожские городские водоемы.
рыбкой. Мы тут немножко рыбки надубасили. Вот, я понимаю, это все запрещено, это наказуемо. Но тем не менее мы сейчас попробуем перевести аккуратненько на озеро Миру-Мир. Через 15 минут для нас и для этой рыбы, а для вас через 2 минуты. Вы видите, она себя плохо чувствует. Даже вот в этой водоеме. То есть вода осталась, ну да, вода, ну как бы раньше. Но здесь то ли кислорода нет, то ли вода отравленная, хрен поймешь. Вот она вот так вот немножко быкует. Вот. То есть, ну вроде как бы живая. Ой, там вот видите, он плавает, там внутри еще много рыбки плавает в этом озере. Вот. А эту рыбку мы перевезем на Миру-Мир. Пускай расходится, пускай живет. Так, быстро собираемся. Всем пока. До встречи на озере Миру-Мир. Так, ребята, прибыли на Миру-Мир. Сейчас мы попробуем выпустить карпиков. Я думаю, что они все доехали. Леша у нас идет с пакетом с садком. Полина сзади снимает, как Леша выпускает. Ты только не суетись и не очень быстро. Слушай, а где наши лебеди? А, вот, не выпускай, не выпускай. Вот наши лебеди, только один, а где второй? А вот и два. Сейчас, все, да выпускаем. Только так, чтобы я видел. Не, ну что же между камнями? Лево, лево, влево, влево, влево. Смотри. Блин, за камнем выпустил. Пошевели подсака их немножко, пускай кислорода будет, вот сейчас лебеди их пожрут. Все нормально? Да. Все, мы где-то штук 60 карпиков выпустили в озеро Миру-Мир. Всем пока. Тик-ток я отключил. А вот и наши лебеди. Так, пацаны с черными лапами, я вам завтра привезу ведро пшеницы. Клянусь. А карпики вроде все, ты глянь, только 2 штучки что-то это не просыпаются. А ты знаешь, сколько дикой утки? Они все кушать хотят. Так, все, ребята, всем пока. Приятно. Вот такая вот была рыбалка. Рыбу поймали, рыбу отпустили. Домой ничего не взяли. Всем спасибо. Всем пока. Что, в подсаке еще осталось? А, хотел домой забрать на котлетки. Пенсионером становишься, да? А пакет у тебя АТБ? А вот они, пенсионеры, которые в пакете. А я вас давно ищу. А вот он, пенсионер, и вот он, пакет АТБ. Так вот, кто тарит карпиков наших. Не надо мне по спине хлопать. У меня там эрогенная зона, я могу возбудиться. Все, ай, по батонам хлопну. Да ты балованный. Пойдем. Баллов. Ты куда меня зовешь?